в ресторане Bones Fish Grill. Мы скушали свои appetizers, то есть такие закусочки. Теперь у нас основные блюда. Вот это мой лосось с картофелем и я думаю, что это цукини с овощами. Так, у меня тут свекровь заказала себе рыбу, которая называется группер. Рыба группер местная, из Мексиканского залива. И у нее тоже картофель такой же, как у меня, и цукини. Вот. Этот ресторан вообще очень красивый. Вы сами уже видели. Вот, а пить я решила